Тяжелый крест, я как-то в дороге Христа повстречал, с тяжелым крестом Он куда-то шагал, изранен весь был, и струилась кровь, в глазах Его чистых сияла любовь. Тяжелый тот крест Его истомил, и я Иисуса невольно спросил, скажи мне, Спаситель, куда ты идешь? Зачем на плечах крест тяжелый несешь? И тихо, сквозь слезы на этот вопрос Ответил согбенный под древом Христос. Иду на Голгофу ужасную вновь, Где в древности к людям явил я любовь. Мне жить в христианских домах не дают, Меня истязают неверием, бьют, меня постоянно возносят на крест Предатели братьев во множестве мест. Их ссоры, раздоры, слепая вражда Голгофою новой не служат всегда. Их ненависть, сплетни к мирскому любовь Мою проливают невинную кровь. Я вижу в них новых моих палачей, Носящих красивые маски друзей, я их нахожу в деревнях, в городах и даже на высших церковных постах. Они о Христе говорят и поют, но место мне в жизни своей не дают. Слова их, слова детей Бога Творца, дела их, дела сатаны гордеца, И вместе трудиться невыгодно. Нет. Те много подставят, кто правдой согрет. Не ты ли, мой друг Иисуса, палач? Коль да, то сегодня же грех свой оплачь.